моя чашка. Ну ладно. Ну что ж, всем привет, с вами я, Дори Мерзила, и у нас сегодня обзор на хай, то есть. В общем, ситуация вчера. В общем, вчера пришла моя фигурка от хай, то есть. И все. Но вчера трапилась такая беда, что она вчера пришла. Но, к сожалению, я вчера ее не забрал. Потому что світла не было и я не зміг забрать. И сегодня я зміг забрати. И видео виходить на підвечір. Потому что я не успев сегодня зробити, потому что я уїжджав ну, по своїм делам. Да, по своїм делам. Но якось ну ладно, давайте начинать обзор. И вот что у нас приехало, в каждой хайту есть вот такие детали. Ну, сейчас я покажу вам. Сейчас, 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 сейчас. Вот, бац, это я хайту из Гедзила. Вот, вот, она так ставится. Ну, ладно. Она а мне не где-то штук висит, но... но это ладно. Давайте уже приступим к обзору. Да, будем приступать до обзору. В общем. Предыстория. Изначально я хочу выбрать фигурку из серии Годзил. Ну, я выбирал. Но потом я подумал, а что мне не выбрать врага Годзилла? И поэтому... И... Mm -hmm. О, да. Я выбрал Кинг-Конга. Или же просто Конг. И как вы поняли, цей конг изгодзикон. Да. Ну что ж, давайте начинать обзор. Потому что это мой обзор на Конга. Ну что ж, давайте начинать. Я его открыв, потому что не хотел показывать. Ща. Покасувати. Ща. И зараз мы его будем вместе доставать. Ой. О! А хотя давайте сначала обзор на коробку. Как вы видите, вот С коробка. Вот название Кинг Кон. На сзади инстаг... Инстаграм Хай И вот Конг. Ну и назва Конга. Ну и такой же. Уж... Ой. Гудзил Конг Новая Империя. Вот как вы видите, это Конг, который обзор будет сейчас. Вот как вы видите, у него новая рука. Сейчас у нас будет на нем. Сейчас, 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 сейчас. О-о-о. Сейчас мы камеру подправим. Ну что ж. Давайте начинать. Боже мой! Боже мой! Жесть! Ну, это мой... Ну, в общем, пупички, как вы бачите, это Конг с новым топором. Давайте -то начинать. Жесть! Ой, зараз кому мы подправим? Капец! Капец! Ща-ща-ща. дивиться. Давайте топор достанем. О! Ля, вы бачите, она гид. Бачите? Жесть! Смотрите! Жесть! Сейчас, я зараз прийду. Итак, я вернусь, сейчас зараз я пойду вы скажете, а да я был? Я просто за фонарем бегал, смотрите. Не понял. О, -о, -о, -о. О. Ля. Ля, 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 бачите? Да, я знал, что она светится. Во, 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 она светится. Бачите? Она светится. Жесть. вона світиться. Давайте зараз від... світло вимкну і вам покажу. Я хочу вилін. ще ще Бачите, вона світиться. Вона блин! Во, бачите? Ну я не... ну я бачу, як вона. Бачите, і ще кость світиться. В общем, как ви бачите, топор світиться. Ну це круто, просто круто. Видите. В общем, как вы бачите, топор светится, Ну, все круто. Пора мы еще перейдем. ё мою, Вы посмотрите. 6. Так, ну ладно, давайте достанем саму ж фиурку уже. Иди сюда, дорогой. О -о -о! Куда? Не-не-не-не-не, куда? голова упала. Вот. Вот она голова. Жесть. Ча. Смотрите. Жесть! Жесть! У него голова крутая. Так. А вот зл... Что то у меня впало? Так это показалось. Вот злая. Жесть. Так. <evaluation> Шесть. О май гад. О май гад. Ну ладно, давайте сравним. Вот конг. Да, подпишки, е треба поремнять. Його трохи, надо... Блин! Он дуже трю. Твер... Твердый. Надо топор. Ага. Ну ця пластина. Ну, що, я зроблю якось. Ой. Ой! Я зняв. А хоча... О, о, ой. А, сейчас надо попробовать засунуть. В общем, я как засунул. Вот как она выглядит. Вот. Цей, как вы видите, у нее тупо кулаки. Ну, сейчас мы сделаем еще одну кулак. Ну, в общем, вот как он выглядает. В общем, ребят, я поставил такой круг, как вы бачите, у него вот такие лапки. Вот как вы бачите. И у него кровь. Это от шеймо. И даже ля, шрамы. Вот Такой у него же кисти. Ну, ходить, как обезьяна. Ну, это тоже круто. Мне нравится. Ну и також. Самое главное, это ну, рука, рукавычки. Ца я удевать для топора. Пока я не смогу топора удить, Но я -то постараюсь. Кстати, обзор на топора. Как вы бачите, топор и выглядит... Ой. Такой самый, как у фильме. Он світиться, як ви бачите, і, і у нього даже сломана отут. Вот Це ладно. Також я конгуш поставив вже вот такі. Також у нього кулаки я зміг поставити. І конг дета сантиметрів, ну, 16 он. І як ви бачите, давайте зглянемо з моїм вот, вже в вот такі. Також у нього кулаки, я зміг їх поставити. І конг дата сантиметрів. Ну, 16 он. І як ви бачите, давайте зглянемо з моїм вот, гадзілий і гадзіли намного більше. І тепер це буде заміна до нового конга, тому що це ж. Це вторая часть, тому що в мене вибила. У мене вибуло відео, зараз я вам покажу. Ща-ща-ща. Вот он. Во Ля, а він більш. Я не знаю, я можливо, в либо зроблю. О, шляпу віддавай. Она больше тобі не потрібна. Так. Ой, Куда? ща Ща-ща. Ну вот он. Во! Ой. Во. Вот так лучше. Ладно, пока шляпку не будем. И забыл самый влажный. Это. Во. Шрамы. Вот они. Красавцы. Ну что, давайте рубить. Ну что, давайте рубить с ним голову. Ух ты. Ух ты. Ну сейчас мы попробуем. Сейчас. Во, и как вы бачите, он так выглядит. Вот. Вот, вот можно поднять. Опа. Снял. сейчас мы уденем какую-то серьезную голову. О! Слая голова. Во! Ой. Оу. Мне это тоже нравится. Прям так такая злая. Так, сейчас мы снимем. Так. Так, сейчас мы поставим вот такую голову. И как это будет выглядеть? Это круто. Во! Ай, забыл упомянуть. Как вы видите, У него це, вот это поставлено. Защитний зуб. Это дуже круто. Давайте сравним. вот. Поставимо же. А, он чер не держится. Класс. Вот так зробим вот эту кон і вот так гадзил. І конга запуска. Да, це, це як у фильм в Мені нравится. Ну что ж, подписчики, как сказать, мне эта фигурка тоже нравится. И вот дуже выглядит красиво, как вы бачите. О. Ну ладно. На этом мы будем видео заканчивать. Да, вот такое короткий видео Ну, Все, ладно. Это фигурка дуже прикольна. И дуже идеально. В общем, я советую всем... В общем, я советую всем покупать чуфиурку из Годзиаконг Новая Империя. Вот как она выглядит. А если с Годзиллой, то, это еще круто. Ну ладно, на этом мы будем заканчивать. Да, ну ладно. Ладно, будем мы это заканчивать. С вами был я. Дори Мерзила, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Ну и всем пока-пока.